В давние времена в дремучих лесах жила-была девушка невиданной красы, и звали ее Золотой Волос. Здравствуйте, птички мои милые, здравствуйте, цветочки родимые, нянюшка Лисичка, только вы мою жизнь и украшаете. Целыми днями сидела эта девушка у прозрачной реки, расчесывая свои золотые волосы. Отца ее звали Полос. Всему золоту в мире он хозяином был. Нянюшка Лисичка, мне кажется, из деревьев кто-то показался. Здравствуй, девушка пригожая, здравствуй, Лисичка, я Айлып. Охотник. Охотник славный, медведя со мной стрелы убиваю. Сколько я странствую, но такой красоты не видывал. Девушку зовут Золотой Волос, отец ее змей голод, днями и ночью охраняет, на добытое золото и в косы вплетает. Никто мне не страшен, пойдем со мной, Золотой Волос. И побежали Айлып и Золотой Волос от змея, а Полос все догонял их, и дочь отпускать не хотел, и золото делить ни с кем не собирался. И вот увидели влюбленные впереди, у красивого озера филин на камне сидит. Подбежали они к нему и просят: За нами с ней голод гонится, укропим в волшебном озере, когда опасность будет близко, я могу. И укрыли Золотой Волос и Айлып в волшебном озере. Полос пустил свои огоньки в погоню за влюбленными. Как только огоньки приближались, филин подавал сигнал, и влюбленные опускались на дно озера. Полос так и не успокоился, до сих пор стережет их. Айлып со своей женой так на дне озера и остались. Луга у них там, табуны конские да овечьи. С той поры на заплесках озера золото появилось,
И все говорят, что это золото с косы Полозовской дочери. И жили они долго и счастливо.
не сыскать. Работал парень всем на загляденье. В его творениях камень начинал играть. Он девушку Катюшу полюбил. Она его от всей души любила. Но все же парень наш все время грустный был. Задумка все его одна томила. Что с тобой, мой друг Данила? Может, что-то потерял? Все на свете мне не мило. Камень я давно искал. Хочу я сделать каменный цветок, чтобы он был как доброты поток, чтоб душу камень полный имел, чтобы он как соловей запел. Не крутись, Данилушка, подарю ему цветок, мой милушка. Не нужен мне цветок лесной. Ты, Данилушка, постой! Много дорог Данила исходил, все камни подходящие искал. И вот у Медной горы он ящериц повстречал. Мы ясеньким успеем, живем здесь давних Бог. Покажем вам дорожки, чудесно нас живет. Дружная ящериц стайка позвала свою хозяйку. Камни потаенные в земле у меня синий, зеленый, огонь без огня. Ну-ка, камни, выходите, красоту свою покажите. Я, словно небо синий, атласный лазурит. Я в рисунках тонких и зеленый малахит. Я лунный камень, когда ты со мной, сломятся только небеса. Я солнечная свита, киса хрустая. Ты зачем сюда пришел? Камень что какой нашел? У меня Хочу я сделать каменный цветок, чтобы он был как доброты поток. у меня ты оставайся, я тебе и камень подарю, а землей ты попрощайся, Катю позабудь свою. Стал Данила день и ночь делать каменный цветок, а дома плачет Катенька одна. Я Данилушку найду и домой его верну. Побегу хозяйки Медной горы, не боюсь я преград на пути.
временем Катя Данилу наконец-то в Медной горе нашла и домой его зазывать начала. Данилушка, пойдем домой. А хозяйка Медной горы сокровища несметные стережет и Данилу домой не пускает. Ты зачем сюда пришла? Камень что какой нашла? Мне не нужен камень, мне Данилушку отдай. Прости, хозяйка. Ты нас отпусти. Нет для меня Катюши краше. За любовь и доброту я Даниле помогу. Властью гор еще омагу, властью самоцветом разным, властью севера и юга. Пусть сейчас свершится чудо. Данила, на цветок посмотри, он цветом доброты горит. Пусть счастье засияет каменный цветок, и всем вокруг подарит душевный огонек. Прошу вас, сказы не забывайте. С интересом их читайте. В гости ждем вас, друзья, будем рады всегда. Жил в нашей деревне старик один по прозвищу Коко Ваня. Семьи у Коко Вани не осталось. Он решил взять к себе на воспитание сиротку. Подумал и решил сходить к соседям. Заходите. Здравствуйте, добрые соседи. Я к вам с таким вопросом. Не знаете ли вы, где и у кого можно взять ребенка на воспитание? На старости лет не хочется одному жить. Недавно осиротела семья Григория Потапова. Старших их девочек на работу взяли в завод. Они там живут и работают. А вот младшую, говорят, никто не хочет брать. Вот ты возьми ее. Знаю Григория и его жену. Хорошие люди были, добрые и веселые. Если девочка в родителей пошла, то не скучно с ней, в избе будет. Возьму ее, только пойдет ли она ко мне? Говорят, она плохо живет. Дом Григория отдали какой-то многодетной семье. А эта семья большая, самим еды не хватает. Вот не полюбил хозяин эту девочку, а едой попрекает. Как не пойдет от такой жизни? Пойдет, да ты уговоришь ее. И то правда. Праздничный день пошел Коко Ваня к тем людям, у кого сиротка жила. Видит, полна изба народу, детей видимо, невидимо. Здравствуйте, добрые люди. Это у вас живет дочка-сиротка Григория Потапова? Да, у нас. Мало одной у нас есть жить. Да еще кошку драную где-то подобрала. Всех моих детей перецарапала. Да еще корми. Да, всех наших детей перецарапала эта кошка. Ну как, девчушка, пойдешь ко мне жить? Как тебя звать-то? Меня Дарьянка зовут. Ты хоть кто? Я вроде охотника. Летом золото добываю, а зимой по лесам с козлом бегаю. Пристрелишь его? Нет, я хочу посмотреть, что случится, если он правой передней ножкой топнет. А зачем тебе это? А вот пойдешь ко мне жить, тогда все и расскажу. Девчоночке любопытно стало про козла-то узнать и видит, что старик веселый да добрый. Она и говорит: Пойду, только ты эту кошку Мырку тоже возьми, гляди, какая хорошая.
хорошая. Как не взять такую красивую и звонкую кошку? Возьмем. Хозяин слышит их разговор, рад, радеханье, что Какованя сиротку к себе зовет. Стал скорей Даренкины пожитки собирать. Боится, как бы старик не передумал. Кошка будто тоже понимает весь разговор и мурлычет. Правильно говоришь, правильно. Вот и повел Какованя сиротку к себе жить. Вот и стали вместе жить дед Какованя, сиротка Даренка, да кошка Муренка. Какованя с утра на работу уходил, Даренка в доме прибирала, да кашу варила, а кошка Муренка мышей ловила. К вечеру все соберутся, и весело им всем. Сидят, разговаривают, новости свои рассказывают. Старик был мастер сказки рассказывать. Даренка любила те сказки слушать, а кошка Муренка лежит да мурлычет. Правильно говоришь, правильно. Только после всякой сказки Даренка напомнит. Деда, коза, скажи, какой он? Тот козел особенный, у него на правой передней ноге серебряная копытца. В каком месте топнет, появляется драгоценный камень. Раз топнет, один камень, два топнет, два камня. А если много раз топать станет, тогда там появится целая гора драгоценных камней. Сказал это дед, да и не рад стал. С той поры у Даренки только и разговоры, что об этом козле было. Стал Какованя зимой в лес собираться. У него там зимний балаган. Даренка и давай проситься. Деда, возьми меня с собой, я в балагане сидеть буду. Может, серебряная копытца близко подойдет, я и погляжу. Нет. Какованя отговаривал, потом и подумал про себя. Сводить, что ли? Один раз там побывает, в следующий раз не будет проситься. Вот он и говорит. Возьму, только чур в лесу не реветь и домой до времени не проситься. Мы, Муренка, с дедом в лес пойдем, а ты дома сиди, мышей лови. Как увидим серебряная копытца, так и воротимся. Пошли Какованя с Даренкой. Все соседи удивляются. Бабушка, старик, такую маленькую девочку в лес повел зимой. Да, точно, с ума сошел. Как стали Какованя с Даренкой из деревни выходить, слышат, собачонки что-то сильно лаять стали. Оглянулись они, а эта Муренка за ними бежит, от собак отбивается. Покричала Даренка, не могла кошку приманить. Что делать? Пошли дальше. Глядят, Муренка с ними бежит стороной. Так и до балагана добралась. Вот и стало их в балагане трое. Даренка, Муренка да Какованя. Козлов в ту зиму много было, это простых-то. Какованя каждый день то одного, то двух к балагану притаскивал. В шкурах у них накопилось, козлиного мяса много. На ручных санках их не увести. Надо бы за лошадью в деревню сходить. Да как Даренку с кошкой в лесу оставить? А Даренка попривыкла в лесу-то. Сама и говорит старику. Деда, хоть бы буду деревню за лошадью, надо же мясо домой везти. Какая-то у меня разумница, говоришь, как большая, только будешь бояться, когда одна останешься. Чего бояться? Балаган у нас крепкий, волком не зайти. И Муренка со мной. Нет, не забоюсь, но ты все равно быстрее возвращайся. Ушел Какованя в деревню. Другой день прошел, не воротился Какованя. Скучненько стало Даренке, а не плачет. Ну, скучаем, Муренушка, завтра обязательно придет. Посидела опять Даренушку у окошка, полюбовалась на звезды, хотела спать ложиться. Вдруг
По стенке-то поток прошел. Что это? Пойду на улицу посмотрю. Глядит Даренка, кошка сидит, а перед ней козел. Стоит, ножку поднял, а на ней серебряные копытцы блестит. Буренка головой покачивает, и козел тоже, будто разговаривают. А потом стали оба бегать, играть. Бежит, бежит козел, остановится и давай копытцем бить, бить. Так и сыплются драгоценные камни. Тут спрыгнул козел на крышу и давай по ней серебряным копытцем бить. Как искры из-под ножки-то камешки посыпались. Вдруг Муренка, скок туда же, села рядом с козлом, громко мяукнула, и ни Муренки, ни серебряного копытца не стало. Что такое? Что это за красота? Какая красота? Что это? Откуда такое много золота? Сюда. Оставь немножко. Завтра еще днем на эту красивую красоту поглядим. Коко Ваня и послушался. Только к утру-то снег большой выпал. Все камни и засыпало. Перегребли потом снег-то, да ничего не нашли. Но им и того хватило, сколько Коко Ваня шапку нагреб. Все бы хорошо, да Муренки жалко. Больше ее так и не видели, да и серебряные копытцы тоже. А по тем местам, где козел скакал, люди потом стали находить драгоценные камешки, зеленые, хризолитами называются. Как много здесь сегодня веселых, умных глаз. Послушайте внимательно Бажова дивный сказ. Когда-то на Урале жил Данила. Такого мастера второго не сыскать. Работал парень всем на загляденье. В его творениях камень начинал играть. Ты, бабушка, всякий цветок в наших местах знаешь? Да, знаю, даже есть каменный цветок. Разве есть каменный цветок? Да, он растет на Малахитовой горе. Несчастлив тот человек, который этот цветок увидит. Добрый день, бабушка, я Данила. Данила, иди хотя бы проходим, чумакиным делом участвуй. Пойди, баринка сказал, ну самая там тебе работа. Ну что поделать, пойду. Спасибо тебе, бабушка, за все. Ступай Богом, сыночек. Дело ваше, было бы сказано. Буду учить, только бы к ответу не потянули. Ты это что? Кто тебя просил поделку в руки брать? Что тут доглядываешь? А мой глаз, дедушка, не с этой стороны круто отбирать надо. Видишь узор? Его я срежу. Что? Кто ты такой? Мастер? Рук не бывало, судишь. Что ты понимать можешь? То я понимаю, что вы эту штуку испортили. Кто испортил? Это ты мне первому мастеру говоришь? Да я тебе такую порчу покажу.
жить не будешь. Верно парниша говорит. Из такого, пожалуй, плохо будет. Только учить его как. Только не работать. Батька сказал, что пусть тот ученик Данилку сделает то, что не вчерашний на одну ночь для моего дома. Прокопич, трудности много, а красоты нет. Тебе-то что, придумали? Значит, надо. Ходил бы ты в прогулку, посидишь, куда-нибудь в лес сходи. Я не хочу. Ничего бы не потеряла. Потерять не потерял, а найти не могу. Чашу мне покой не даю. Охоту такую сделала, чтоб камень полную силу дал. Ну ты оставайся, а я пойду. Может, найдешь, что тебе нужно. Нет то, нет это, свет не подходит. В другом месте поищи, у Змеиной горки. Слышь, Данила, мастер, у Змеиной горки говорю. Ну что, Данила мастер, не вышла твоя дурман-часть? Нет, не вышла. А ты другого попытай. Камень тебе будет по твоим мыслям. Нет, не могу больше. Я знала связь, не выходит. Скажи каменный цветок. Ну, хорошо. Тут зашумело что-то, как осень земляная. Глядит Данилушка, а стен никаких нет. Деревья стоят высоченные, только не такие, как в наших лесах, а каменные. По низу трава тоже каменная, лазаревая, зеленая, разная. Солнышко не видно, а светло, как перед закатом. Данила, Данилушка, где же ты? Отзовись! Катенька, Катюша, я здесь. Я тебя не вижу. Данила! Ты зачем в мой лес пришла? Камень ты ищешь, любой вели, да уходи поскорей. Да не нужен мне твой мертвый камень, подавай живого Данилушку. Ну, Данилушка, выбирай. Если к ней подойдешь, все мое забудешь. Здесь останешь, ее людей забыть надо. Не могу я людей забыть. Так и быть, забирай своего мастера. А за удалость, твердость, вот тебе подарок.
парнишечка-то лучше будет. Обучил бы ему своему делу, а девчонка и как чему я учить-то стану. В праздничный день приходит он в ту избу к тем людям, у кого сиротка жила. Видит, полна изба народу больших и маленьких. Отдельно девочка сидит, а рядом с ней кошка бурая. Девочка эту кошку гладит, и она до того звонко мурычит, что по всей избе слышно. Здравствуйте, хозяйка. Здравствуйте, Какованя. А это вас Григория-то дочка? Она самая. Мало одной-то, так еще и кошку драную где-то подобрала. Всех моих детей перецарапала, так еще и корми ее. Не ласковый твой вид на ребята. Мне-то мору лечат. Ну что, Даренка, пойдешь ко мне жить? Деда, а ты как узнал, что мне Даренка зовут? Я так думаю, не гадал, нечаянно попал. А ты хоть кто? Я вроде охотник. Летом золото добываю, зимой за козлом бегаю, да все видеть не могу. Стреляешь? Нет, простых козлов стреляю, а в этого не стану. Мне посмотреть охота, в каком месте правой ножкой топнет. А тебе на что это? Вот пойдешь ко мне жить, я все расскажу. Пойду, только ты эту кошку-муренку с собой возьми. Взгляни, какая она хорошая. Конечно, возьму. Так и повел Какованя сиротку к себе жить. Сам большой, бородатый, а она махенькая, носишка пуговкой. Идут, и кошка драная за ними подпрыгивает. Так и стали жить вместе. Дед Какованя, Даренка да кошка-муренка. В свободную минутку Даренка играет со своей куколкой. Глазки-глазки, носик, щечки-щечки, носик, ушки-ушки, носик, ручки-ручки, животик, ножки-ножки, голова. Правильно говоришь, правильно говоришь. Однажды Какованя ушел в лес, не возвращался 3 дня. Даренке стало скучно, а потом страшно. А тут, как назло, муренка пропала. Пошла Даренка кошку искать. Глядит, кошка рядом на покосном ложке, а перед ней серебряная копытце стоит. Вдруг козлик стал серебряным копытцем бить, искры из-под ножки, те камешки посыпались, красные, голубые, зеленые, всякие. В это время Какованя вернулся и удивился, стал камешки в шапку собирать. Не тронь деда, завтра поглядим, что с ними будет. Только утру снега много выпало. Засыпала, ничего не нашли, но им-то и того хватило, что Какованя набрал. Все бы хорошо, только муренку жалко, больше ее так и не видели, и серебряная копытце больше не показывался. Потешили раз-два, а по тем покосным ложкам, где серебряная копытце скал, люди камушки находить стали зеленые, большие, хризолитами назывались.